Зниження температури повітря, поривчасти вітер та велика кількість снігу, ліквідація наслідків негоди та порятунок людей зі снігового полону стали першочерговими завданнями для відповідних структур. Спеціалісти говорять, що подобних погодних умов, які случились, не було 18 років з 96-го року, якщо хтось пам'ятає ті події, коли погибли люди в машині. І на жаль, сьогодні теж. Была под угрозой жизнь людей, и поэтому первоочередная задача, которая была поставлена перед МЧС, дорожниками, военными, это спасение людей. Поэтому я благодарен всем, в первую очередь МЧС, Крафтодору, медикам за то, чтобы в связи с, с, непосредственно с этими вот снежными заносами и закрытием дорог мы не допустили и гибели людей спасали рожениц, вывозили людей на броне или в танках и обстукивали каждую машину МЧСники. И когда несколько стих ветер, мы в понедельник, в субботу я брал вертолет, и мы с руководством МЧС, Укравтодора и замом моим профильным облетали районы Мариупольской трассы, Володарский, Паршатравневый, несколько скорректировали работу, увидев это все с высоты. Уступами поставили транспорт. И я хочу сказать, что сегодня будет закончена работа на всех международных трассах. Полностью будет открыто движение Донецк-Новоазовск, на Касьяновку ответвление, туда и на Запорожье дальше. Будет не только с ГАИ, как это сейчас происходит, реверсное, а полноценное движение до Мариуполя сегодня окончательно открыто. И 59 населенных пунктов сегодня дорогу на пробивать. Трое суток на это, чтобы все 59 населенных пунктов были доступны и проезжет по транспорту. По автотранспорту хочу уточнить, это в первую очередь затруднено Новозовский, Пашатравневый и Тельмановский район. Частично в Старобешевском и Волновахском тоже затруднен. Я хочу сказать, что и бизнес пришел на помощь дорожникам, и машины с карьером, и комбинаты леча, и в городах тоже. И в районах было задействовано достаточно много машин частного сектора. Было переброшено несколько машин военных, батов с Днепропетровской и Харьковской области. Мы ни от какой помощи не отказываемся, нам не стыдно. Для нас важно сегодня разблокировать трассы, чтобы было своевременно... Доступ к до медицині, щоб був хліб і щоб діти могли ходити в школу. На сьогодні 87 відсотків школярів у регіоні сіли за парти. Навчальний процес припинено тільки у тих школах, до яких діти не можуть дістатися через стан доріг або є проблеми з опаленням. На сьогодні по в основному із за погодних умов не відкрилась частина школ. Наскільки я розумію, е, це в основному. тех же пунктах юга юго-востока области, а также в Харцизске не работают школы, но это из-за температуры. И есть ряд школ, которые не открыты по тому, что не проездные дороги. Скажем так, по области учатся 87% школьников, 13% либо по тем, либо по тем условиям не учатся. Есть вопросы по Нескольким котельным, в том числе в Портовском. Я думаю, что они в ближайший день-два будут решены, и дети в ближайшие два 3 дня во всей Донецкой области пойдут в школы. Полноценно будет восстановлен учебный процесс. В регионе также действуют 224 пункта бегрива у 70 из них організовано горячих харчування. В 220 есть кое-камест специализированных приютах, где можно переночевать. Социальные патрули работают по области около 130 бригад. Еще раз подчеркиваю, задача в первую очередь не допустить человеческих жертв. Подробиці роботи по рятунку людей зі снігових полонів розповів начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області Микола Ільченко. Унікальна річ, коли ми попросили воєнних об гусеничному транспорті, оскільки будь-який інший транспорт з боку Маріуполя під'їхати не зміг би, И в районе одного из сел, где скопилось большое количество техники, и она дальше не смогла продвигаться, мы организовали эвакуацию за сутки, эвакуацию людей около 50 человек. Что это за люди? Это люди, которые оказались в пробке снежной, ну то есть дальше движение по трансе невозможно было. И пробраться туда снегоуборочной техники также невозможно было, потому что сугробы, Андрей Иванович уже говорил, достигали трех, четырех и в некоторых местах в балках до 5 метров. Поэтому реальность была такова, что только гусеничный транспорт по полю может забирать людей с автомобильного транспорта и вывозить их на пункты обогрева. Он был в начале Мариуполя, у нас существует часть, 53 Вот там мы обосновали пункт обогрева население подтянули туда питание горячий чай медикаменты там дежурила скорая помощь и мы работали в направлении э, ситуации по автомобильной стоянке автомобильного транспорта и этого пункта обогрева что происходило Обычный, обычная бронированная машина которую э, военные нам предоставили они же были там участниками этих вопросов. Единственное, что наши офицеры указывали места и работали по погрузке пострадавших. Я их буду так называть, на данный момент они такой статус имеют. И мы грузили их в сам танк. Он максимальное количество людей, которые могло поместиться непосредственно в танке, 20 человек. И мы вывозили ходку одну-два часа в одну сторону, два часа в другую. вот четыре часа движения танка к пункту обогрева. Таким образом, мы около 50 человек вывезли в пункт обогрева. Последнее оставалось около 10 человек, которые не влазили в танк. Мы предложили им сесть, так называем, ну, такое выражение есть там, у танкистов, на броню сверху. Вы представляете, скорость ветра от 20 до 30 метров, и они почти 15 километров, меняясь, одни обогреваются в танке, одни сидят наверху, как правило, это мужчины, сидели на броне, и вот мы их подтащили к дороге, где уже стояли автобусы и пункт обогрева. Вот такая специфика была спасение людей на дорогах. Как факт, на данный момент мы знаем, что эту дорогу в одностороннем порядке прочистили, и мы можем констатировать тот факт, что ни один сегодня водитель или пассажир, который находился в этом транспорте, не погиб. У нас потерь в этом плане нет. Что и говорит о том, что правильное решающее направление, которое задал нам Андрей Владимирович, и мы вместе определились в штабе, что в первую очередь целесообразно делать, было выполнено без потерь. То есть реально мы можем говорить, что мы справились с этой задачей. Хотя до того, что мы уже закончили все эти вопросы, далеко. И я вам хочу сказать, что и на данный момент продолжаются работы по очистке снега, дорог. Мы уже знаем, что около 60, ну 58 населенных пунктов еще не имеют прямого сообщения. На БТРах вывозили и мешканцев населенных пунктов, отрезанных годы Так до лекарень перевезли 14 породиль. этот период времени, за три дня, когда мы проводили спасательные работы и надо было оказывать помощь медицине, мы реально, на, опять же в танке, вывозили рожениц. Их было 14 человек. Вот По медицинским 14, да. Ну, к сожалению, вот такой дем демографический сплеск. Это был ажиотаж, понимаете, крики в трубку и так далее. Она вот сейчас рожает. Есть случаи, когда невозможно было одновременно направить технику к гусеничную к тому или иному поселку. И когда мы определялись, что женщина еще срок, извините, я уже знаю этот термин, срок еще как бы есть 2-3 дня, мы пытались э, соединять их по телефону э, и консультировать э, фельдшера, который туда. находится на месте, да, он приходил к больной, ну или как, к роженице, да, и непосредственно э, специалистов в больнице, и работали вот даже вот в таком телефонном режиме, чтобы проконсультировать фельдшера, каким образом оказать помощь в случае родов. Это, по крайней мере, лучше, чем ничего. Есть у нас и видео, когда мы вытаскиваем с танка, в общем-то, роженица, она говорит, вот рожу мальчика, в обязательном порядке будет танкистом. Понимаешь? Ну, можете представить этот стресс, который, конечно же, имели, имел место вот во время движения, потому что танк это, конечно не Lexus, как вы понимаете. Да? Больные гемодиализом, также просили о помощи, медикаментов нет, надо было доставлять или их, или медикаменты непосредственно в те поселки, где они находятся. Это тоже серьезные заболевания. И также мы эти вопросы решали. Подвоз хлеба, очень серьезная ситуация, вы знаете, до... Я уже даже учет э... Учета не имею, потому что он все время как бы то уменьшался, то увеличился. Количество населенных пунктов было отключено от электроэнергии. И энергетики не могли добраться к своим, выполнять свои непосредственные обязанности, не имея специальной техники. Поэтому точно так же, вот Володарский район, трое суток наш БТР работал с энергетиками. Он просто ездил, брал людей, садил в танки, и мы ездили под станциям, и энергетики работали по подключению населенных пунктов к энергообеспечению и масса-масса других вопросов, которые сегодня ну, за этот период времени, за неделю решались для того, чтобы обеспечить бесперебойную подачу электроэнергии, медицинского обеспечения, хлеба, ну и всех тех других вопросов, которые перед нами, и задач, которые перед нами ставила непосредственно власть на местах. Выславили поддержку, також всем громадским объединениям и добровольцам, які допомагали рятувати людей. Эту задачу мы никогда бы не выполнили, если бы нам не помогали все, начиная от любых общественных организаций. Вот мы, к удивлению своему, привлекли общественную организацию, она называется «4 на 4», да, вот специальная организация Мариупольская, которая работала и также нам оказал, оказывала помощь по сообщениям, по поиску людей. Это м, энтузиасты, которые имеют специальную э, высокопроходимую легковую технику, и которые нам оказали помощь по поиску людей, которые, заявления, у которых в которых нас поступали. Вышел там мужчина, вот молодой человек вышел с Донецка, почему-то он решил, что в Старобешево он свободно дойдет. Никаких проблем в этом плане нет. Мама позвонила, сказала, вышел. 25-летний молодой человек и идет по трассе с Донецка на Старобешево. И до сих пор уже 5 часов он не дошел. Естественно, мы выдвинули со Старобешева наш аварийно спасательный автомобиль, тяжелый автомобиль. И нашли его посредине дороги. Он, понимаете, в каком он состоянии было, отогрели, передали маме. Ну, это как фрагмент, случай. Вот таких случаев достаточно много, потому что звонков было очень много. Естественно, были звонки и с угрозами, и с э, какими-то нюансами вы понимаете. Все думают, что одновременно все подымется и сразу побежит к нему в дом решать эти вопросы. К сожалению, у нас таких возможностей нет, но вся общественность, волонтеры. Вот я хочу сказать еще о волонтерах, немножечко по от, от, откапыванию машин, которые сейчас вот, дорожная служба провела, провела дорогу, прочистила на Мариуполь, да, но там э, около 60 автомобилей стояли. Это те автомобили, из которых мы вывезли непосредственно водителей и пассажиров. Вот они стояли брошенными на трассе. Волонтеров мы привлекли, выдали им лопаты. И они вместе с нашими сотрудниками, вот даже на данный момент, работают по очистке этого транспорта. Потому что тяжелая техника очистки дорог, она обошла их, а эту технику надо, конечно же, откапывать. Большая работа велась по учету спасенных, по их мобильных телефонах. Кто-то дает мобильные телефоны, кто-то проклинает эту власть и уходит без координат. Теперь мы ищем по номерам. А чьи это автомобили, а как их пригласить для того, чтобы они их забрали, потому что они стоят посреди дороги. Некоторые самостоятельно приходят, некоторых мы ищем, ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть работа в этом направлении сегодня ведется. Коммунальные службы области через два года працювали у посиленому режиме, и хотя аварии уникнуты не удалось, а, ліквідуються они ликвидуются термін. термин. Имели место локальные аварии где-то. І воду сливали, ну потім знову запускали, по причинам енергетики. Сьогодні з више суток три населених пункти знаходяться без електроенергії. Ну, сьогодні це буде повністю ліквідовано. Не обійшли увагою на прес-конференції подробиці аварії, що сталося у неділю, о шостій ранку, на залізничному перегоні у Дачне Межова Красноармійського району. Состав з пропан-бутаном. из которых 25 вагонов сошли с рельс, 2 взорвалось, 5 загорелось. Пожар ликвидирован. И в настоящий момент стоит очень сложная задача по вопросу того, чтобы поднять эти цистерны, дабы не допустить. То есть ситуация чрезвычайно еще на самом деле далеко не закончена есть серьезная проблема, что необходимо поднять эти цистерны, которые фактически елочкой от взрыва разбросаны, поставить на железнодорожный путь и отправить по направлению. Сегодня там работают и специалисты облгаза, и мы с Николаем Владимировичем сейчас тоже продолжим дальше решать эту проблему вместе с железной дорогой, МЧС, каким образом все-таки ликвидировать эту чрезвычайную ситуацию, восстановить а это около километра и железнодорожных путей, если быть точно, 800 метров повреждены. И вывести эти вагоны в безопасное место. Железнодорожники приняли такое решение с одной и с другой стороны, поскольку имели возможность такую, подогнать тепловозы и расцепив, рискуя, кстати, жизнью, оттянули с одной стороны 26, с другой 15. 41 цистерну, стоящую на железнодорожной коле, оттянули, а 25 цистерн остались в эпицентре, они сошли с рельс и перевернулись. А что касается расчистки этих цистерн, то она только сегодня будет начинаться. Уже вчера была сформирована оперативная группа, занимается этим вопросом следственный отдел УВД, прокуратура курирует этот вопрос они вчера производили осмотр места происшествия. Какие выводы будут делать? Я знаю, что я общался с заступником министра железнодорожного транспорта, он тоже вчера прибыл на место. Сегодня эта работа продолжается, и выводы, наверное, сделает она. Вот какая причина, почему они сошли с рейса и почему взорвались, ну и так далее. Минулого тижня осталось и сумна подія пришел в життя ведомый лікар Григорий Бондар. Мы потеряли великого человека Григория Васильевича Бондаря, звучат предложения логическую клинику в Донецке назвать его именем. Это, конечно, правильно, и поэтому здесь это и наша инициатива, и обл. администрации, и обл. совета. Я думаю, после всех процедур так оно и будет. Не обрешли увагу участники пресс-конференции ситуацию, что склалася у Держави события в Киеве, они касаются, безусловно, всех. Верховная Рада приняла ряд законов, в том числе по отмене законов 16 января, по амнистии. И надо сказать, что власть договороспособна сделала шаг навстречу оппозиции. Я так понимаю, что сегодня продолжаются и переговоры, и консультации, и завтра снова начинает работать Верховная Рада Украины. И поэтому дорога для того, чтобы принимать разумные решения открыта. Надо по этой дороге идти, по пути мира, согласия и сохранения единой и неделимой Украины. В первую очередь все решения должны приниматься во благо украинской державы. Ну и, естественно, в интересах людей. Сложные процессы продолжаются, в том числе и в ряде областей затруднена работа государственной власти. В Донецкой области такого не наблюдается. У нас все в порядке, ми демонструємо спокійство і стабільність. Але не зважаючи ні на що, у регіоні зберігається порядок підприємства та державні установи працюють у звичайному режимі. Донбас продовжує працювати. відкрита нова лава на шахті Скачинського перша в цьому году. Уголь нужен. Сьогодні достатньо запасів вугля на електростанціях хоча, опять же за погодних умов, некоторое було... Затруднення з доставкою угля на електростанції. Ну, нет. Год Шевченка отримав старт в Донецької області. Чуть більше ніж через місяць ми будемо праздновать 200-ліття Великого Кабзаря. Про події, що відбуватимуться у регіоні протягом поточного тижня, дивіться у наступній програмі на порядку денному.